Много людей, много людей было и в сборной с тренером, так что тренер нам еще в сборной давал понять, что много он добивается в сборной. Ну, плавно сборная плавно переходила, можно сказать, в сезон. Влились нормально, особо как таковых, как таковых проблем не было. Чувствую себя хорошо, здесь нормально подготовился и думаю, ощущения очень положительные. Uh, you know, it's a, it's a very young team, but these guys are very good, and they, uh, they, they love the game. They love the game. So we're gonna try. We're gonna make this work this season and uh, be better than last season and try to make the playoff this season. они немного расслабились, потому что не было у них конкуренции. Сейчас у них появится конкуренция, они будут, во-первых, лучше расти, развиваться, и я думаю, это очень хорошая польза будет.

Но мы будем как бы, в каждой игре бороться, чтобы побеждать. Задания пока не озвучивали, но я думаю, что минимум попасть в плей-офф. Очень рано загадывать насчет места. Ну, по крайней мере, восьмерку так точно должны попасть. А там уже ну, чем выше, тем будет лучше, конечно.